Привет, друзья! Большой привет абсолютно всем любителям двухколесного транспортного средства. И огромнейший привет всем, кто просто нас смотрит. Смотрит и наблюдает за нами путешествиями, сидя на диване, или путешествует вместе с нами. Или просто смотрит наши какие-то видео, которые мы выставляем и записываем, исходя из своего личного опыта. Сегодня для нас, кто путешествует в этой покатушке, очень интересный и необычный день, потому что все, кто участвует в этой покатушке, познакомились через YouTube, через интернет и через наши видео, через путешествия. В общем, здесь участвуют все любители-мотоциклисты, которые любят путешествовать. Когда я начал кататься и искал для себя здесь, в Германии, адекватных путешественников, я случайно в Ютубе наткнулся на мотопутешественника Мотофунка, который записывает и выставляет свои путешествия на своем канале Мотофунк. У него очень много видео на любой вкус, так что каждый может для себя найти там что-то интересного. Потом я познакомился с Алексом Мусом, который на своей Африке Твин также путешествует по Альпам Европы и выставляет очень интересные видео на своем канале. После этого я познакомился с Виктором, потом с Александром ГАЗ-77, потом с Алексеем из Гамбурга. И сегодня, 25.05.2019 года, мы решили встретиться с семьями и поближе познакомиться. При этом я выбрал путь, что мы немножко покатались, посетили памятник кайзеру Вильгельму в Порто-Вестфалике и прокатились по хребту, который называется Виенскебирге, который растягивается от Оснабрюка и практически до самого Бад-Мюндера. И его протяженность примерно около 80 километров. И в этих небольших горах есть дороги, которые облюбовали мотоциклисты. И именно по ним мы решили сегодня покататься. Сегодняшнюю ночь мы решили провести в палатках у озера. И в нашем сегодняшнем меню запланировано разнообразные вкусные жареные стейки из говядины, свинины и курятины. Также всеразличные колбаски на гриле. В общем, мы запланировали провести день весело и вкусно. После вкусного ужина мы запланировали вечерний костер и, естественно, песни под гитару, потому что только гитара может украсить ночной костер у озера. Пока мы катаемся здесь, наши жены остались у озера и пообещали до нашего приезда приготовить нам вкусный супчик из свежей курочки.
за что им всем огромное спасибо. Ленусе, Наташе, Тоне, Юле за труды, старания и понимание. Девчата, большое вам спасибо. Если же говорить о дорогах, по которым мы сейчас катаемся, они, конечно же, уступают альпийским серпантинам, но они также доставляют громаднейшее удовольствие, когда по ним катаешься. И я лично бы посоветовал людям, которые впервые собрались ехать в Альпы, обязательно потренироваться именно на таких дорогах. В данный момент мы уже добрались до стоянки, которая расположена у памятника кайзеру Вильгельму. И здесь нас ждал Гоша, с которым мы также познакомились через наше видеопутешествие. Фу, мы приехали на памятник кайзеру Вильгельму. Покатались сегодня хорошо, уже 2 часа проехали по всяким разным интересным поворотикам. Приятная дорога, погода тоже говорит о себе, что солнышка нету, но все равно тепло, хорошо и без дождя, что нам и надо. Вот потихонечку мы подходим к памятнику. Вот так этот памятник строили. Здесь у этого памятника 2 года назад все отремонтировали и сделали ресторан. И вот с таким видом. Вот если посмотреть, вот с таким видом ресторан находится с правой стороны. И можно спокойно сидеть и наслаждаться этим видом. Тишина, красота. В общем, у кого есть желание вкусно покушать и красиво посмотреть, можно сюда ехать, на этот памятник, и приятно провести время. А сейчас мы идем наверх. Так, я поднялся наверх. Снизу находится ресторан, где я только что показывал, а здесь у нас находится очень хороший вид. С левой стороны Минден. Красивые горы. А сзади меня находится памятник этому кайзеру Вильгельму. Проголодались так, что каждый захотел по сосиске. Или по 2. Или по 2. Блин, Муса первого поставим, сейчас все сосиски скупит.
Саня, ставь нам. И мы все будем голодные. Так, сейчас будем подниматься по этим ступенькам наверх. Сколько здесь ступенек, не знаю, но я чувствую, что я вспотею. Этот памятник был построен с 1892 года по 1896 в районе города Порто-Вестфалика, и построен он был на фоне национальных идей в немецкой империи. Высота этого памятника составляет около 90 метров. Из-за своего географического местонахождения он является главной достопримечательностью города Порто-Вестфалика. И если вы находитесь в этом районе, то этот памятник можно увидеть практически с любой точки этого района. А если вы здесь проезжаете ночью, то этот памятник можно увидеть с далекого расстояния, потому что он освещен большими прожекторами. Как я уже упоминал ранее, этот мемориал находился в реконструкции с 2013 по 2018 год. И он был восстановлен и изменен по новой концепции. Он приобрел кольцевую террасу, шикарнейший ресторан и выставочную галерею, где можно посмотреть и почитать про историю этого памятника. Вообще, после смерти кайзера Вильгельма в Пруссии во многих местах были возведены памятники этому императору. Еще чем славится это место, что именно здесь праздновали объединение Германской империи в результате франко-прусской войны в лице императора.
Маршрут, который я запланировал, длился около 2 часов в одном направлении. Так что наше дневное путешествие в общей сумме составило около 5 часов. Потому что на посещение этого мемориала мы затратили почти целый час. Из этого следует, что это очень интересное место, которое можно посетить. И именно сюда направляется большое количество путешественников, туристов и посетителей. Так что вот так все бывает. Так, мы с чего начали? С Юли мы начали. Юля говорит, что она не замужем. Это, ага, у нас что получается? Значит, Отвлекся. да, у нас что получается? Значит, у нас здесь одиночки, получается, Леха и Юля. Давай сразу напрямую. Он так не умеет. Виталий, ты что? Подожди. Это кто? Это, наверное, Гоша приехал. Там где-то догорает автострада, а скорость 200 больше нам не надо. Мы едем в большой город, и километры убегают вдаль, в долине солнца, где Фергана банкует Шмай. Blood in my veins, up on strings around my neck. The market still remains. Left home at an early age. What I heard was wrong. Never rust, forgiveness. Все курсы, что у меня до этого были, тоже были хорошие. Бюзы у меня две, одна еще до сих пор осталась. Ее уже даже сейчас не продать. Если одну бюзу я еще продал на eBay за 65 евро. О чем-то близком и родном, сгорая плачут свечи, сгорая плачут свечи. О чем-то дальнем, неземном, о чем-то близком и родном, сгорая плачут свечи, сгорая плачут свечи. А свечи плачут за людей, то тише плачут, то сильней. И позабыть влюбленных дней они не могут, свечи. И очень важно для меня, что не боится воск огня. И за тебя, и за меня, сгорая плачут свечи. И очень важно для меня, что не боится воск огня. И за тебя, и за меня, сгорая плачут свечи. Казалось, плакать им о чем, мы в общем праведно живем. Но иногда под вечер, мы вдруг садимся за рояль, снимаем с клавишей вуаль и зажигаем свечи, и зажигаем свечи. Мы вдруг садимся за рояль, снимаем с клавишей вуаль и зажигаем свечи, и зажигаем свечи. На свете нет
а к ней, наверное, до сих пор легко вписаться на обед. Я смотрю на эти лица, кто кем стал теперь. 10 лет назад 10 класс. Валентину Терешкову за полет космический армянины подарили автоматический. Опа, опа, Америка, Европа, Азия, Евразия, что за безобразие? Я на севере была, золото копала, а если бы не моя, с голоду пропала. Опа, опа. Не ходите, девки, замуж за Ивана Кузина. У Ивана Кузина кукурузина. Меня было видно. Время у нас почти 2 часа ночи. Мы сидим у костра. Поем Вот. песни. Поем песни, нам хорошо. Камеру на меня не надо, не видно будет, на себя. Мы уже все Охренели? назначили дату свадьбы. 9 мая у нас женится. Виталий, а ты уверен, что это видео будет на ютубе присутствовать? Вот что ты сейчас снимаешь? Будет. Прям Я не 100%. А, У нас 9 мая будет жениться Леха и Юля. Правда, я давай Леха Лёху говорю. покажем. Леха, иди вы в кадр. видели, ё-моё, ребята, Иди в я кадр. еще не на Лёха, вашей волне вот он. уже. Леха, Жених. Вот он, жених. Леха. Юля, без тебя так Юля удобно. пока стесняется, но все будет хорошо. Все, всем добра. Время 2 часа ночи. Мы радуемся у костра. Всем бобра, да. Да, Мы уходим спать. Все, скоро. скоро. Сейчас допьем и пойдем. Любви и доброжелания. Да. Все. Фу, ну чё, всем доброе утро. Вчера день прошел очень хорошо и весело. Мы сегодня встали уже. Настроение бодрое. Голова прошла уже. Все потихонечку собираются. Где у нас тут Саня? Сань, ты там сексом не занимаешься? Нет еще. Только с матрасом. Нет. Как у тебя самочувствие, У Сань? меня самочувствие обалденно. Мне сейчас чуть-чуть супчика вчерашнего. О, И было. О. видишь? Ну, есть кофе и чай. Не согласен. Так, Степа, скажи, что ты думаешь по этому поводу? Думает, не дыши на меня. Все нормально. Видел, дрожь отворачивает. Ну что, мы потихонечку собираемся. О! Саня, это ты? Тихо, твою мать. Вот Витенька тоже собирается. Вить, как у тебя дела? Нормально. Хорошо, весело? Да. Голова не болит? Нет. Правильно. Потому что мы не пили вообще. Вообще не. Мы не пили. Мы ничего не пили. Больше всего не пил ты, да? Да. Вот мой друг Леха. Все, у нас скоро... Не, у нас, чуть не сказал вообще. Что-то ты, да. Что-то я это... Я сказал, что мы с ним запланировали. Скоро будет уже. У тебя, Сань, как дела? Что, все? Отлично, спасибо, все хорошо. Вечер удался. Если на утро жена с вами не разговаривает, значит вечер удался. Да, все. Это значит что? Мы вчера плохо погуляли, что ли? Нет, мы вчера очень хорошо С нами, погуляли. с нами все разговаривают. Да. А куда они денутся? Ну, вещи собирают. Ну, вещи Да. собирают. Видишь, жена твои вещи упаковывает. Да. Твои вещи собирают. Ренусь, у тебя как Я настроение? тебе сейчас испорчу всю картинку. Какую? Ну. Нет, по сравнению со мной, ты картинку никогда не испортишь. Ты картинка, да? Да. Юля, у тебя как настроение? Замечательно. Все хорошо? Да. Здорово. Все довольны. А Саня здесь жить остается. Все, собрался, говорит, здесь жить. На один день кемпинг, смотри тут. Весь дом с собой взяли. Да. На пятерых. Мы еще не показали, сколько мы в машину загрузили. Но это на 5, да. Да. Наташа, у тебя как настроение? Лучше всех. Все хорошо, спасибо. Ты вчера не пила же, да? М-м. Правильно, мы тоже никто не пил.
Так, ну чё, вроде все. А, Тоня, у тебя как жизнь вообще? Тебе понравилось вчера? Очень понравилось. Да? Ты вчера доехала, все. Ты же не терялась вчера вообще? Нет, Ты вообще сразу быстро доехала. Как села, так через час здесь была. Все здорово. Вот так, одним словом, мы сейчас собираемся и потихонечку отчаливаем домой. Вот, в принципе, весь наш дружественный праздник, соединение сердец произошел. Все, пошли мы собираться. Пока, с Новым годом. Счастья, любви, здоровья.